Блин, окружает по всем этим статьям, блядь. И сзади, и спереди. Зашибись. Все, патроны кончились. Зашибись. Фонарик кончился. Все закончилось. Прижали. Да. Хреново. Хреновая ситуация, конечно. Все бинты кончились. Зажали. Молодцы. Что сказать? Идут сюда. Идут сюда. Да, ситуация херовая. Так, подствольник. Нет больше, да? Ага. 4 патрона. Еще кто-то здесь есть один. Вот
Так где он? Так, по броне 88 просадили, сволочи. Немножко надо сдвинуться. Вон он, ага. Отлично. Так, зализывать раны нужно. 90. 80. 70. 65. 75. Так, не к 80 надо что-нибудь. Чуваки. Ближе к 80 есть что? 85, отлично. 94 плюс нашивка монолита. Вот. Того 97, да? Ну, пойдет. Так, патронов йог. На калаш. Че ты со снайперкой по лесу шастаешь? Да ты всех, смотрю, залутал уже, товарищ. Ты мне патронов бы подкинул бы лучше. Эту херню я тебе и сам могу скинуть. Что делать-то? Процентовка 22, 19. Ну что делать? Автомат надо забирать. Ничего больше не сделаешь. Патрончики все. Я так понял, кто своих дружбанов содрал уже. Пригодятся. А ты что не прокачанный здесь? Надежность? Ну так, нормально. 88 в принципе, хорошо. Так, значит. Разберем это все дело. Так, что мне по патрончикам? По патрончикам 13. Клинить будет, я думаю, писец. Так, ну это чисто на дальний бой.
и все, что ли, блядь. Граната есть? Лови ее. Вторая волна. Подкрепление, что ли, блядь? Угу. Ну, вот шмыркается, блядь. Так, подствольник, блядь. Лови, враг, монолит! Спасибо, блядь. Нашел же, когда замкнуться. Монолита уничтожит тебя! Эти кому сейчас легко-то, чувак? Я монолит! Ножка болит. Все, патроны, блядь, закончились. Зашибись.